Отже, вітаю всіх тих, хто з нами дивиться пряму трансляцію баскетбольного матчу між командами «Інфі» та Кривбас для тих глядачів, які долучилися до нас. Нагадаю, що з рахунком 30-40 попереду команда Кривбас у нас 15 хвилин на перерва, і в студії гість головний тренер чоловічої національної збірної команди з баскетболу Євген Вікторович Мурзин. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви посмотрели перші два тайми. Получається так. Як от сьогоднішня ігра? Потому что мне кажется, что вот как-то сначала вроде бы все медленнее, как-то вот, вот, потом разогрелись и как-то вот разыгрались. Хорошая игра сегодня. Я могу сказать ну, свое мнение по поводу этих двух четвертей. Инфис вышел очень заряженным. И с первых минут очень хороший тон задавал Андрей Лебединцев. Если вы помните, с самого начала первые семь очков он забил и тянул на себе всю команду. Кривбас играет вторую игру так же, как и они находятся в одинаковом положении по состоянию физическому, по восстановлению, по всему остальному, и, наверное, где-то с первых минут недооценил эту команду. Потому что вчера Инфис выглядел не очень хорошо против игры с Запорожьем. Выглядел не боевитой командой. Сегодня настрой совершенно другой. И если команда Инфис, она очень зависима от своего лидера. Это Андрей Лебединцев. И если Кривбас э, вышел недостаточно серьезно на этого игрока, вы видели, какой был результат первых минут. Uh -huh. ну, вот вы видите, опытная команда, опытные игроки, опытные тренеры, они сделали выводы и потихонечку начали ломать ту ситуацию, которая была. И ну, мое мнение, что э, «Физу» будет очень тяжело бороться именно сегодня. Потому что на сегодняшний день, в принципе, кроме Лебединцева и Дзюбы, э, такой реальной помощи никто больше... Э, они не получают реальной помощи от остальных игроков. Возьмем э, команду Кривбас. Э, вроде бы не так выразительно сегодня выглядит их лидер Глебов, но э, те замены, которые сделал тренер, это выход Дробяска, сразу же дал результат, выход Ворника, сразу же забил. Забирченко, Ившин, Никитин. То есть это игроки, которые, с которыми надо считаться. И Киревбас имеет на сегодняшний день более ровную скамейку, что позволяет тренеру варьировать. И если лидеры уставшие, он подпускает скамейку запасных, которые сегодня, в принципе, очень поддержали команду. А вообще два матча подряд это практикуется, да, в баскетболе? Это считается ну, это, да? Нет, это не стандарт обычно практиковалось, и в чемпионате было игры через день. То есть дается командам один день. То есть я на своем опыте могу сказать, что очень тяжело тренеру подготовиться, ну, играть две игры подряд, потому что у него практически нет времени на подготовку к сопернику. Вчерашняя игра закончилась очень поздно. Сегодня игра ему за это время надо разобрать команду соперника, поставить защиту, тактику он именно непосредственно на эту команду. Поэтому есть определенные затруднения, как для одного тренера, так и для другого. Я смотрел, что вот в ходе первых двух четвертей вы записывали вот листочки все у вас исписанные. Есть надежда, что в этих командах есть такие игроки, которых вы бы пригласили в сборную Украины? По инфизу пока я такого не могу сказать. По команде, ну, по киевской команде могу сказать, что касается команды Кривбас. Кандидатами и членами сборной -то являются и Забирченко, и Глебов. Это известные люди, которые по заслугам попали в сборную и они и есть, и будут кандидатами, потому что это действительно игроки очень высокого класса. Безусловно, обращаю внимание на Ившина. И могу сказать, что внимательно следим и за разыгрывающим, за Бояркиным. Он мне хорошо известен, знаком. И если человек обладает очень хорошей внутренней харизмой, если он будет хорошо работать, я думаю, что можно его рассматривать в недалеком будущем как кандидата. В сегодняшних командах у них две игры подряд у обеих. Да? Для тренеров такая нагрузка. Для вас была тоже нагрузка. Вы недавно стали главным тренером сборной Украины и сразу на вас свалилось испытание это Евробаскет. Как вы оцениваете выступление уже не Крибаса и Инфиза, а именно наших ребят, нашей сборной? Ну, э, официально признано выступление сборной э, неудовлетворительным. Я полностью это поддерживаю. Я, в принципе, сам не удовлетворен результатом. Почему? По одной простой причине. Потому что я э, считаю, что сборная могла выступить э, лучше. Я не могу сказать, что мы полностью провалили чемпионат. Были объективные причины такого выступления, и э, очень сильно омолодился состав. Мы были самой молодой командой на чемпионате Европы. Мы были еще чемпионами по еще одному факту. Это по количеству неприехавших игроков в национальную сборную. Поэтому мы бились, старались. Можно сказать, что мы провалили, но ну, полностью провалили. Только, наверное, один матч на чемпионате это против команды Чехии. Вот, с остальными командами мы дали бой э, вице-чемпионам Европы. Это сборная Литвы, проиграв очко. Мы выиграли первые две половины и, и у Эстонии, мы выиграли у Бельгии, и результаты там решались на последних минутах. Поэтому однозначно я не могу сказать. Заработали очень большой опыт. И... Есть на чем работать дальше. Вы в одном интервью сказали о том, что вы получаете кайф от своей работы, ну, работы э, тренера. А здесь вы говорите о том, что работа неудовлетворительна, и мы провалили ну, так совершенно спокойно, так вот по а, а, рабочему. И на плечах у вас такая а, ответственность. Вот. И это все дает получать кайф от работы. Ну, самое главное, я не боюсь ответственности и я готов к любому к любому виду ответственности. Но э, когда я очень много было там критики, очень много было негатива после этой фразы, там, типа мол, команда проигрывает, а тренер кайфует", но я хотел бы объяснить там, свою позицию, например, просто это э, очень интересная работа, которая, ну, не сравнится ни с чем и по ответственности, и по значимости, и по вообще по представлению. Ты представляешь сборную Украины? Как тренер я могу сказать, я об этом только мечтал, например, играть против Паркера, играть против Батюма, играть против Волончунаса, это играть против Белинелли, это игроки НБА, которых ты видишь по телевизору, и играть против них, ну это действительно это ну, это, это ну, непередаваемое ощущение, играть при полных трибунах. Я забыл эти ощущения, давно их не было на Украине, когда полные трибуны, которые не сидят, они стоят и кричат. И вот это сама атмосфера, ну вот сама атмосфера, само это. И, конечно, там фразу мою перекрутили, там все остальное, но <гум> я просто для себя... Сделал вывод, что надо быть более строгим в своих словах. А вообще есть какие-то планы на товарищеские матчи для того, чтобы действительно выйти э, на паркет вот именно с теми соперниками, о которых мечтаете и вы, и ваши подопечные? Планы есть, желания есть, но ну, э, могу сказать, что мы над этим сейчас работаем, пока преждевременно об этом говорить, потому что все игроки сейчас задействованы э, в чемпионатах своих, ну, в различных мы, наверное, коснемся этого немножко позже. Э, что касается там, ну, какая у меня есть мечта, например, как у тренера против кого сыграть, там, вот сыграли мы против сборной Франции, сыграли... Против сборной Литвы. Угу. Ну теперь хочу сыграть против сборной США и сборной Испании, против чемпионов мира и чемпионов Олимпийских игр. Вот такие у меня какая а мечта. Матч сборной Украины и сборной Соединенных Штатов Америки будет в следующем уже году, или все-таки в этом еще успеем? Ну, чтобы сыграть со сборной США, надо попасть на чемпионат мира как минимум. Для этого надо, конечно, постараться, угу. да. А, поговорим о игроках. Чемпионат вот Евробаскет закончился. А, игроки поехали играть за границу. А, вообще, много тех, кто входит в сборную, все-таки остались в Украине и здесь тренируются. Ну, давайте по первому вопросу. Значит, кандидатов в сборную на сегодняшний день таких действительно важных для сборной игроков. 17 человек уехало за рубежные клубы. Я могу их озвучить. Там Это у нас Корниенко, Зайцев. Они уехали в Польшу. Пустозвонов, Бобров. Они уехали в Румынию. Uh -huh. Отверченко-Пустовой Лещук играют в Испании. Лукашов, Фисенко, Кравцов в России. Гладырь, Франция, Натяжка, Венгрия, Рендел, Австралия, Лень, Баламбой. Михайлюк, США и Липовый в Грузии. Так. То есть это 17 игроков, которые я бы хотел, бы, чтобы они были в обойме. И, смог бы, и чтобы они смогли приехать и поучаствовали. Основной проблемой сборной на чемпионате Европы было это, что мы не смогли собрать основной состав. Поэтому не все игроки приехали, были у кого-то объективные, субъективные причины, но не приехали в состав сборной. То есть я так понимаю, что сборы проходят не часто, то есть невозможно вот, нет, не часто перед чемпионатом собрать. Европы, да. Я имею небольшой опыт, вы правильно сказали, это мой первый опыт работы в сборной. Мы собрались за две недели, две недели были сборов, мы провели сборы в городе Южной, на сегодняшний день это лучшая база в Украине, и я благодарен и руководству, я благодарен э, всему обслуживающему персоналу, и гостинице, и зала. Были созданы прекраснейшие условия для работы. Мы провели там 14-дневный сбор, и э, был у нас план э, товарищеских игр. И мы играли по этому плану и готовились к чемпионату Европы. То есть практически а. один сбор. А то, что 17 человек играет в, ну, по всему миру, да, вот мы представлены. Это нормальная ситуация для всех сборных? В России такая же ситуация, тоже игроки играют по всему миру. Я не знаю, это в Белоруссии такая же ситуация. То есть, ну, здесь нельзя говорить о том, что это вот отток спортсменов из Украины. Я бы так бы не сказал бы, но единственное, что могу сказать, это, ну, вот, касаемо нашей команды, нашей сборной на чемпионате Европы. 12 человек, 12 человек, 2 человека играют в зарубежных клубах, и 10 человек представляют чемпионат Украины. Это я говорю о, тех, о той ситуации, в которой мы поехали на чемпионат Европы. И для примера мы играем, например, со сборной Франции. Товарищеский матч. 12 человек в сборной Франции. Из них 8 человек представляют э, высший чемпионат. Это НБА. Угу. И сила, сила сборной, мне кажется, это сила чемпионата. И мы можем сказать про сборную Франции, что мы играли в чемпионате НБА, они 8 человек, это действующие игроки НБА. А... И остальные команды, там, взять сборную Литвы, это, это уровень, команда, уровень игроков, это Евролига. Угу. И взять наш уровень, это чемпионат Украины. Поэтому задача, которая сейчас стоит там, перед Федерацией, перед непосредственно президентом, передо мной там, сделать сильный чемпионат, сделать популярным чемпионат. И те игроки, которые уехали, но остались еще кандидаты, которые играют в чемпионате. И поэтому это тоже немаловажно. А вообще есть какие-то принципы, по которым вы отбираете игроков в сборную э, Украины? Вот вы говорите, что вот в в про команду Инфис э, в интервью вы сказали, ну я пока вот не заметил, да, каких-то игроков. А Кривбас, мало того, что э, там уже есть игроки, которые входят в сборную, вот можно было бы еще кого-то пригласить по каким признакам, как, как вот тренерские секреты? Ну, я... Их много там принципов. То есть, чему соответствовать должен э, игрок сборной. Я там остановлюсь, например... Э, э, с моей точки зрения, на двух-трех, которые, я считаю, самое главное. Первый, это должен быть, наверное, или второй, это не, не будем сейчас там говорить о значимости, хотя я уже поставил бы их, мог бы поменять местами. Я начну, что это должен сильнейший быть, игрок своей позиции. То есть это должен быть, ну, действительно, ну, лучший игрок. Это я начну с этого. И второй, это должен быть, ну, это должен быть патриот. И, и если это два качества, то это, наверное, самые основные основополагающие качества для меня как для тренера. Почему? Mm. Потому что я говорю столкнулся с такой ситуацией, где вот немножко не хватило у наших игроков и патриотизма, и желания играть за сборную. Поэтому я бы хотел бы, чтобы на следующий период, на следующий цикл мы собрали Полную сборную. А, у нас а, последний вопрос, такой финальный перед продолжением поединка. А, прогноз, вот какой команде сегодня а, вы бы отдали предпочтение, вот кто вам кажется вот именно вот, фаворит в этой игре? Ну, по моему мнению, на сегодняшний день предпочтительнее выглядит команда, конечно, Кривбас, э, но я бы отдал бы ей предпочтение. Э, в силу чего, опять же, ротация, это хорошая скамейка, э, опыт игроков все-таки побольше у Кривбаса. Вот, побольше уверенности. И самое главное, что я думаю, что если они найдут противодействие против пары Лебединцев и Дзюба, то я думаю, что это будет их игра. Но могу сказать единственное, что, за что я люблю баскетбол, за непредсказуемость. И когда играешь две игры, то очень часто бывают сенсации. Поэтому если Инфис сегодня выиграет, это... Это будет настоящая сенсация. Спасибо вам большое за такой профессиональный, Спасибо. хороший э, ответ и взгляд на тему баскетбола. Э, дякую вам и до встречи. До свидания. Спасибо.